Добро пожаловать в мир волшебства и народной мудрости. Я рада, что вы снова со мной в этом уютном царстве сна. Прежде чем мы отправимся в глубину веков, где старинные истории оживают, пожалуйста, поддержите канал, поставьте лайк, подпишитесь и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые сказки. А когда проснетесь, поделитесь своими мыслями в комментариях, и пусть эта сказка унесет вас в мир сладких снов. Эстонская сказка «Неразменный рубль». У зажиточного крестьянина было 3 сына. 2 старших были людьми толковыми и искусными в любой работе. 3-й же, младший, уже с детских лет слыл придурковатым. Ни с каким делом он не мог как следует справиться. Перед смертью отец дал сыновьям такое наставление: «Дни мои, как я чувствую, клонятся к закату. И когда я отойду в иной мир, вы, старшие мои сыновья, разделите между собой поровну все имущество. Если желаете, разделите пополам и землю. А если только один из вас захочет здесь хозяйничать, пусть выплатит другому половину стоимости нашей земли. Ты же, Петр, мой младший сынок, не годишься ни в хозяева, ни в работники. Поэтому надо бы тебе отправляться искать счастье по белу свету. Твоя крестная мать подарила тебе в день крестин старую рублевую монету. Она назвала эту монету неразменным рублем и велела отдать ее тебе, когда ты будешь покидать родительский дом». Крестная сказала так: «Пока у моего крестника будет в кармане эта заветная монета, он не будет знать никаких забот. Счастливчика не может коснуться ни горе, ни нужда. Возьми же себе в наследство подарок крестной и постарайся прожить с его помощью». На другой день отец скончался. Сыновья закрыли ему глаза и похоронили его. Старшие братья еще не были женаты, поэтому остались вместе хозяйничать в отцовском доме. Младшему же брату они дали сумку с едой, которой хватило бы на неделю, и сказали: «Иди, ищи себе счастье». Петр, посвистывая, вышел из ворот и направился на восток, думая при этом: солнышко, всходя по утрам, будет указывать мне, куда идти, так что с пути я не собьюсь. Пока в сумке были припасы, юноша беззаботно шагал по дороге, распевая песни и насвистывая, и все больше удалялся от родного дома. Через несколько дней он, поев, увидел, что сумка его пуста. Но так как он был сыт, то нисколько этим не огорчился. На другое утро, проснувшись, он потянулся к мешку, но там было так же пусто, как у парня в животе. Уныло прошагав несколько верст, он присел отдохнуть и стал раздумывать, как бы раздобыть еды. Правда, рубль лежал у него в кармане нетронутый, но как это могло помочь здесь, в безлюдном месте, где не у кого было купить хлеба? Путник растянулся на траве и положил голову на камень, надеясь,
что, может быть, во сне его осенит удачная мысль. Проснувшись, он увидел, что рядом с ним сидит незнакомый старик с длинной белой бородой и с одним глазом. Этот единственный глаз сверкал у него посередине лба, над носом, а там, где у людей находятся глаза, у старика торчали две большие бородавки, похожие на рожки барана. 3 черные собаки, одна больше другой, лежали у его ног. Старик пристально посмотрел своим единственным глазом на Пиетро и спросил: «Земляк, не хочешь ли купить у меня собак? Я тебе продам их дешево». «Мне и самому есть нечего», — ответил Пиетр. «Чем же я буду кормить собак?» Старик, улыбнувшись, промолвил: «Ну, это пусть тебя не тревожит. Мои собаки у тебя есть не попросят, они еще и тебя прокормят». «Так это охотничьи собаки?» — спросил Пиетр. «Они ловят в лесу всякую дичь и несут хозяину?» «Нет, мои собаки лучше любых охотничьих», — ответил старик. «А если ты не хочешь покупать кота в мешке, я сейчас покажу тебе, какую пользу они приносят своему хозяину». Он прикоснулся пальцем к голове меньшей из собак и крикнул: «Беги, неси есть!» Собака вскочила, помчалась с быстротой ветра и мгновенно скрылась из глаз. Не прошло и получаса, как она вернулась с корзинкой в зубах. Велика была радость Пиетра, когда он увидел, что корзинка наполнена самой вкусной едой. Здесь была свинина, свежая рыба, колбаса и лепешки. Парень наелся до отвала. Старик промолвил: «Все, что у тебя останется из еды, ты должен отдать собакам. Корзинку надо очистить так, чтобы ни крошки в ней не осталось». Петру было жаль бросать кушанье собакам, но он не посмел ослушаться старика, который помог ему утолить голод. «Эту маленькую собаку я, пожалуй, купил бы», — сказал Петр нерешительно, — «будь у меня побольше денег. Но кроме 1 рублевой монеты у меня за душой ничего нет. Если ты согласен продать собаку за эту цену, тогда ударим по рукам». Старик согласился, но сказал: «Этих собак нельзя продавать поодиночке в разные руки. Не то случится беда и с хозяевами собак, и с ними самими. Но раз у тебя нет больше денег, я за этот рубль готов продать тебе меньшую собаку, а в придачу подарю тебе и остальных. Думаю, ты будешь доволен покупкой. Как ты уже слышал, первую собаку зовут «Беги, неси есть», среднюю — «Растерзай», а самую большую — «Ломай железо». Если с тобой нежданно что случится и понадобится помощь собак, кликни именно ту, которая тебе будет нужна, и твое желание исполнится. Это, что поменьше, будет каждый день тебя кормить, а 2 другие защитят от врагов. И старик крикнул собакам: «Вот ваш новый хозяин». Собаки завиляли хвостами и стали лизать Петру руку, словно хотели показать, что поняли приказ. Прощаясь, старик прикоснулся к лбу Петра пальцем
и юношу точно молния пронизала насквозь. В тот же миг старик исчез. Растаял ли он в воздухе или рассыпался в прах, этого Петр не мог бы объяснить. Петр сказал про себя: «До этого дня я жил словно в густом тумане, а теперь вышел на яркий свет». Собаки зорко глядели ему в глаза и виляли хвостами, словно хотели сказать: «Да, ты прав». Юноша еще долго думал об удивительном происшествии. Потом встал и двинулся дальше. Вечером, случайно сунув руку в карман, Петр нашел там свою рублевую монету. Он никак не мог понять, как она туда попала. Он ясно помнил, что отдал рубль старику в уплату за собаку, и тот у него на глазах опустил монету себе в карман. Как же она могла вернуться обратно? Вечером Бегинись есть по приказу притащила полную корзину еды, так что хватило с избытком и хозяину, и собакам. То же самое произошло и на следующее утро. Но удивительная история с рублевой монетой не выходила у Петра из головы. И он решил сегодня же сделать еще одну пробу. У повстречавшегося ему крестьянина он обменял свой кафтан на лучший и отдал мужичку в придачу свой рубль. Пройдя версту, он опять нашел монету у себя в кармане. Теперь Петр понял, каким свойством обладал неразменный рубль. Отданный при покупке, он всегда возвращался к своему хозяину. Петр стал каждый день покупать себе одежду и другие необходимые вещи, или же просто разные пустяки, как делают богатые люди. Но подарок крестной всегда оставался у него в кармане. Каким образом рубль из чужих рук возвращался к нему, Петр не знал. Он думал с радостью: «Я могу, если захочу, обойти весь свет. Нигде у меня не будет недостатка ни в пище, ни в деньгах». Скитаясь с места на место, Петр попал однажды в дремучий лес. Почуяв что-то недоброе, собаки подняли морды и так поглядели на хозяина, точно хотели сказать: «Здесь дело неладно, будь осторожен». Петр все же пошел дальше. Он видел, что собаки становятся все беспокойнее, но ничего особенного вокруг не замечал. Вдруг до него издали донесся грохот колес, будто тяжелый воз медленно катился по булыжнику. Грохот все приближался, и, наконец, из-за деревьев показалась карета с 4 вороных коней. Можно было подумать, что в ней везут покойника. Карета была покрыта черным, и кучер одет во все черное. У лошадей головы и уши были опущены, как будто и лошади чувствовали скорбь. Заглянув через окошко в карету, Петр увидел красивую молодую женщину в черном платье. Она горько плакала, утирая слезы тонким белым платочком. Петр спросил кучера, что все это значит, но ответа не получил. Тогда Петр крикнул грозно: «Негодяй, останови лошадей и отвечай. Не то я сам открою тебе рот, чтобы ты научился разговаривать с людьми». Кучер поглядел на Петра и его больших собак и решил, что тут шутки плохи.
Остановив лошадей, он стал рассказывать. «В этом лесу, — говорил он, — живет страшный зверь, наполовину медведь, наполовину птица. Чудовище одинаково хорошо умеет и бегать по земле, и летать по воздуху. Оно пожирает по всему королевству людей и животных и давно уничтожило бы все живое в стране, если бы ему каждый год не приносили в жертву невинную девушку, которую зверь в одно мгновение проглатывает целиком. Ежегодно по приказу короля со всей страны собираются 16-летние девушки. Жребий решает, кто из них будет принесен в жертву. В этом году роковой жребий пал на единственную дочь короля, которую теперь и везут к чудовищу на съедение. И хотя король и все его подданные глубоко скорбят об этом, тут ничем не поможешь. В жертву должна быть принесена именно та девушка, на которую пал жребий, кто бы она ни была, богачка или нищая, знатного рода или низкого звания. Тяжело стало на сердце у Пьетера, когда он услышал рассказ кучера и увидел, как убита горем несчастная королевна. Он тут же решил проводить девушку в ее последний путь. Карета медленно двинулась дальше, а Пьетер со своими собаками пошел за ней следом. Когда они достигли подножия высоких гор, окруженных лесом, кучер остановил лошадей и попросил королевну выйти из кареты. Здесь была граница, отделявшая жизнь от смерти. Без единого слова, точно овечка, вышла королевна из кареты и стала подниматься на гору. Пьетер хотел последовать за ней, но кучер закричал: «Эй, земляк, брось дурачиться! Хоть ты и погибнешь здесь так же, как и эта девушка, но делу этим не поможешь». На это Пьетер возразил: «Это дело мое, тебя оно не касается», и твердым шагом направился вслед за девушкой. Королевна сквозь слезы с благодарностью взглянула на него, а черные собаки одобрительно завиляли хвостами, словно хотели сказать: «Вот это смелый поступок». Не успели они подняться и на 1/3 высоты горы, как раздался шум и гром, словно приближалась сильная гроза. С вершины горы бежал по склону вниз ужасный зверь с туловищем медведя, но по размерам больше самой крупной лошади. Вместо шерсти его тело покрывала чешуя. На голове было 2 кривых рога, а на спине 2 длинных крыла. Из пасти страшного зверя торчали огромные зубы в поларшина длиною, похожие на кабаньи клыки. На лапах длинные острые когти. Не добежав до королевны несколько десятков шагов, страшный хищник высунул длинный язык, собираясь, как змея, ужалить девушку, прежде чем ее проглотить. Но в то же мгновение Пьетер смело крикнул: «Растерзай!». Услышав человеческий голос, чудовище яростно сверкнуло глазами, а из пасти его повалил пар, точно в бане, когда на горячие камни плеснут водой. Но черная собака, выполняя приказ хозяина, с быстротой молнии набросилась на зверя и вступила с ним в борьбу.
Ловко увернувшись от страшных когтей и клыков хищника, собака скользнула между его ног, впилась зубами ему в брюхо и терзала его до тех пор, пока не вывалились внутренности, а клыки собаки не вонзились в самое сердце чудовища. Зверь грохнулся на земь, так что гора задрожала, и вскоре испустил дух. Собака же, несмотря на то, что была раз в 10 меньше зверя, съела его целиком, со шкурой и костями, так что осталась только пара рогов да 4 длинных клыка, которые Петр подобрал и сунул в свой мешок. После этого он поспешил на помощь королевне, которая от испуга лишилась чувств. Петр принес в своей шляпе воды из родника и до тех пор смачивал лоб и щеки девушки, пока та не пришла в себя. Как будто очнувшись от сна, девушка сначала не могла припомнить, что с ней произошло. Но увидев, что страшный зверь исчез и ей больше не грозит смертельная опасность, она упала на колени перед своим избавителем и со слезами радости на глазах поблагодарила его. Затем королевна попросила юношу сесть с ней в карету и отправиться к ее отцу, чтобы получить заслуженную награду, по-королевски щедрую. Но Петр поблагодарил за ласковое приглашение и ответил: «Я еще молод и неопытен, поэтому сейчас не осмеливаюсь предстать пред королевские очи. Я хочу постранствовать, поглядеть на белый свет, а через 3 года, если буду жив и здоров, вернусь опять сюда». Так они и расстались. Королевна села в карету и поехала обратно во дворец. Петр же продолжал свой путь в далекие чужие края. Между тем кучеру пришла на ум недобрая мысль. Услышав, о чем говорила королевна с Петром, он решил выдать себя за ее спасителя и получить богатую награду. Когда они въехали в густой лес, где близ дороги за крутым обрывом зияла глубокая пропасть, кучер остановил лошадей, слез с козел и сказал королевской дочери: «Ваш избавитель ушел своей дорогой. Вряд ли он когда-нибудь вернется и станет требовать от вас и вашего отца награды за труд. Я считаю, что вы должны выдать эту награду мне, ведь это я надоумил парня помочь вам. Иначе он и не пошел бы за вами следом. Когда мы прибудем домой, скажите вашему отцу, что это я спас вас и убил адского зверя. Тогда награда будет выплачена мне». Но королевская дочь ответила: «Это была бы явная ложь. Будет тяжкой несправедливостью, если человек, заслуживший награду, лишится ее, и вознаграждение дадут тому, кто ничего не сделал. Боже, меня спаси от такого греха!» Кучер нахмурился и крикнул злобно: «Ну что же, будь по-вашему, но живой вы из моих рук не уйдете. Готовьтесь к смерти». Королевна упала перед ним на колени и стала умолять о пощаде. Но каменное сердце злодея не смягчилось. Он сказал грубо: «Выбирайте одно из двух, что вы сочтете лучшим. Либо вы скажете отцу, что это я убил чудовище, либо, если вы не хотите лгать, я сброшу вас в пропасть, и там ваш язык
навсегда онемеет. А дома скажу, что страшилище вас проглотило, как и многих других девушек, и с делом будет покончено. Королевна увидела, что у нее не остается никакой надежды на спасение, если она будет противиться злодею, и обещала солгать отцу, как кучер ее научил. Он еще и заставил ее подтвердить клятвой, что она выдаст ложь за правду, и ни одной живой душе, ни единым словом не обмолвится о том, что здесь сегодня произошло. Отупев от отчаяния и страха, королевна подчинилась воле негодяя. Но чем ближе подъезжала она к дому, тем тяжелее становилось у нее на сердце. И все же она не смогла нарушить клятву и вынуждена была назвать кучера своим избавителем. Неописуемо велика была радость короля и всего народа, когда оплакиваемая ими девушка вернулась живая и невредимая и принесла весть о том, что чудовище уничтожено и никому больше не грозит опасность. Люди сбросили траурные одежды и нарядились в праздничные платья. Король со слезами обнимал свою дочь и долго от радости не мог вымолвить ни слова. Когда же язык снова стал ему повиноваться, он поблагодарил спасителя дочери, протянул ему руку и сказал: «Честь и хвала тебе, отважный человек! Ты не только спас от смерти мое единственное дитя, но и избавил всю страну от злейшего врага. За это великое благодеяние я уплачу тебе награду, а кроме того отдам тебе самое драгоценное мое сокровище. Ты должен стать мужем моей дочери и моим зятем. Но так как моя дочь еще слишком молода, свадьбу мы сыграем только через год». Кучера немедленно нарядили в богатое платье и назначили королевским придворным. Он стал жить в почете и роскоши и даже забыл о том времени, когда был простым слугой. Королевна же страшно испугалась, когда узнала, что отец обещал ее отдать мнимому спасителю в награду. Она грустила и часто плакала втайне, когда никто не видел ее слез. Связанная тяжелой клятвой, она никому не могла рассказать правду о своем спасении, а тем более открыть то, что день и ночь мучило ее душу, что она не сможет выйти замуж за своего доброго избавителя. Когда прошел год, она попросила у отца разрешения отложить свадьбу еще на год. Жених был недоволен, но так как король исполнил просьбу дочери, тот вынужден был согласиться. Но когда второй год подходил к концу, и дочь опять явилась к королю с просьбой отложить свадьбу, король загорелся гневом. «Ты неблагодарное существо!» — воскликнул он. «Почему ты не хочешь выйти замуж за храбреца, который спас тебя из пасти злого чудовища и избавил все мое королевство от тяжкого бича?» Дочь побледнела, как смерть, и упала к его ногам. Она смогла только сказать: «О, как я жалею, что чудовище 2 года назад меня не проглотило». Эти слова, полные горькой жалобы, пронзили сердце отца, как раскаленные стрелы. Он поднял дочь, посадил ее к себе на колени и сказал: «Дорогое дитя,
Я исполню твою просьбу в последний раз, но через год никакие силы не избавят тебя от замужества, потому что я своим королевским словом обещал тебя в супруги твоему спасителю». Дочь поблагодарила отца за новую милость. Она все еще надеялась, что милый юноша, который вырвал ее из когтей смерти, выполнит свое обещание возвратиться через 3 года. Но и 3-й год подошел к концу куда скорее, чем она ожидала и надеялась, а о приезде юноши ничего не было слышно. Королевна знала, что просить отца о новой отсрочке нельзя, поэтому с тревогой смотрела на приготовление к свадьбе, плакала втихомолку и просила помощи у Бога. В ночь перед свадьбой ей приснился одноглазый старик с седой бородой. Он утешал ее и говорил: «Будь мужественной, не бойся ничего. Несправедливость не укроется от очей высшего существа, даже если людям она останется неведомой». Проснувшись, королевна почувствовала в своей душе новую силу и надежду. И вот случилось так, что в тот самый день, когда в королевском дворце праздновали свадьбу и весь город ликовал, в городские ворота вошел какой-то неизвестный юноша с 3 черными собаками. Он спросил, почему народ так радуется и веселится, и ему ответили, что сегодня королевская дочь выходит замуж за того смельчака, который 3 года назад вырвал ее из пасти страшного зверя. Пришелец спросил: «Скажите мне, где же этот человек?» «Где же ему быть, как не в королевском дворце?» — ответили юноши. «Ведь жених всегда сидит рядом с невестой». Тогда юноша крикнул гневно: «Пустите меня к королю! Я докажу ему, что он выдает свою дочь за бессовестного обманщика. Пустите меня к королю!» Стража, стоявшая у королевского дворца, сочла его безумным. Юношу схватили, заковали в кандалы по рукам и ногам и бросили в тюремную башню с железной дверью, чтобы помешанный не омрачал праздничного веселья. Петр понял, что взялся за дело необдуманно и стал раскаиваться в своей горячности. Ведь пока он будет томиться в заточении, королевна станет женой другого. Тут он услышал за стеной царапанье и собачий визг. «Мои верные собаки», — подумал он, — «стараются пробраться ко мне. Не удастся ли мне с их помощью спастись?» К счастью, ему пришло в голову позвать 3-ю собаку. И в то же мгновение, как он крикнул «Ломай железо!», самая большая его собака уперлась лапами в решетку окна, и железные прутья развалились, как сухой хворост. Собака прыгнула к Петру, перекусила цепи на его ногах и руках, словно это были нити из пакли, и выскочила в окно. А Петр следом за ней. Выскочив из темницы, он стал думать, что же предпринять дальше, чтобы королевская дочь не досталась обманщику. Почувствовав голод, он крикнул 1-й собаке: «Беги, неси есть!». Собака умчалась с быстротой ветра и вскоре вернулась с корзинкой в зубах. Кушанья, наполнявшие корзинку, были покрыты тонким белым платочком.
а в уголке платочка завязан золотой перстенек. На перстне Петр увидел имя королевны, и это вселило в него новую надежду. А с платочком и перстнем дело было так. Король пировал со своими знатными гостями за праздничным столом. Справа от короля сидела его дочь, а слева жених, бывший кучер, которому предстояло стать зятем короля. Вдруг вбегает черная собака с пустой корзиной в зубах, устремляется прямо к королевне, смотрит просящими глазами на девушку и лижет ей руку, словно хочет сказать: «Положите мне что-нибудь в корзинку». У королевны руки задрожали от радости. Она тотчас же узнала эту красивую собаку, принадлежащую ее избавителю. Королевна взяла со стола мясо и рыбы, несколько кусков сладкого пирожного и уложила все это в корзину. Кроме того, сняла с пальца обручальное кольцо, завязала его в уголок платка и покрыла этим платочком корзинку. Собака тотчас же убежала. Королевна шепнула отцу несколько слов на ухо, после чего король встал, взял дочь за руку и удалился с ней в другую комнату. Немного погодя, туда пригласили пастора. Король спросил пастора, обязан ли человек сдержать клятву, которую он дал под угрозой смерти, чтобы спастись от руки убийцы. Пастор ответил: клятва, которую человек дал против своей воли, повинуясь насилию, не имеет никакой цены перед лицом закона божеского и человеческого. Такая клятва ровно ничего не значит. Тогда королевна открыла свою тайну и рассказала все, что с ней произошло в лесу 3 года назад. Король тут же приказал слугам отправиться по следам собаки, найти ее хозяина и привести его во дворец. Вскоре человек этот был разыскан и вместе с 3 собаками приведен к королю. Королевна сразу же узнала в нем своего спасителя, бросилась ему на шею и воскликнула: «Сегодня вы еще раз спасете меня от злого зверя. 1000 раз благодарю вас за это благодеяние». Затем король вернулся с дочерью к гостям, а Петру велел подождать в другой комнате, пока его не пригласят. За столом король спросил: какого наказания заслуживает человек, который утаивает отважный поступок другого и присваивает себе награду, заслуженную другим? Бывший кучер подумал: а ну-ка покажу, какой я мудрый судья, и ответил на вопрос короля: самое справедливое наказание такому преступнику — привязать ему на шею мельничный жернов и утопить злодея в морской пучине. Очень хорошо, именно такой приговор и должен быть ему вынесен, ответил король и приказал позвать незнакомого юношу. Увидев Петра с его 3 черными собаками, кучер побледнел, как стена, упал перед королем на колени и стал умолять о пощаде. «Ты низкий человек», — сказал король, — «сам изрек себе приговор и должен понести такое наказание, о каком ты сейчас говорил. Но чтобы из-за тебя не омрачалось наше празднество, ты будешь сидеть в темнице, пока не кончатся свадебные торжества». Кучера немедленно увели
заковали в цепи и заточили в темницу. Петр вынул из мешка доказательства своего подвига — рога и клыки страшного чудовища, и радостные крики вырвались из уст гостей. Король усадил Петра рядом с собой в кресло, где раньше сидел кучер, и приказал в тот же вечер обвенчать молодую пару. Через 4 недели, когда празднества закончились, кучер понес заслуженное наказание, к которому он сам себя приговорил. Однажды, явившись к королю, Петр стал говорить о том, что хотя ему, простому крестьянину, и посчастливилось неожиданно достигнуть высокого положения, но у него остались дома еще 2 братьев. Петр попросил у короля позволения взять их к себе, чтобы не только ему одному пользоваться богатством и роскошью, но чтобы и его братьям жилось легче. Король согласился и тотчас же послал гонца за старшими братьями своего зятя. В тот день, когда старшие братья прибыли, и Петр ласково встретил их, самая большая черная собака заговорила человечьим языком. «Теперь, — сказала она, — наша служба кончилась. Мы были обязаны оставаться у тебя до тех пор, пока не увидим, вспомнишь ли ты теперь, живя счастливо и богато, о своих родных братьях. Слава Богу, ты, как и подобает человеку благородному, во всем исполнял свой долг». И собаки вдруг превратились в лебедей, а те расправили могучие крылья и улетели. Куда? Этого до сих пор никто сказать не может. Петр, как зять короля, жил в почете и роскоши и помогал своим братьям, которые со временем стали зажиточными людьми. Неразменный рубль он подарил на крестины первенцу своего старшего брата, сказав при этом: «Когда мальчик вырастет и задумает покинуть отчий дом, отдайте ему с собой в дорогу этот подарок. Он поможет юноше найти свое счастье, как помог когда-то и мне».